Всем добрый день! Сегодня мы говорим с вами про строительство дома мечты по фэн-шуй. И я расскажу вам про камин и сердце дома. Поговорим о том, нужен ли камин в частном доме, какой у него практический смысл, я поделюсь своим опытом. Какой смысл имеет камин и печь с точки зрения фэн-шуй, на что это влияет в нашей жизни и почему нас так тянет к живому огню, когда мы живем в городе. Где лучше всего установить камин в доме с точки зрения фэн-шуй, я покажу на примере своего проекта. Какой камин выбрать и почему мы выбрали именно чугунный камин, какие у него есть плюсы и минусы. А также поговорим про реальную стоимость камина и чем она отличается от того, что вы можете видеть на сайтах продавцов или в магазинах. И, наконец, я расскажу вам про то, как я выбирала благоприятную дату для установки своего камина. Делитесь в комментариях своим опытом. Если у вас частный дом, напишите, есть ли у вас камин или печь, какие плюсы и минусы, какой у вас камин. А если вы живете в квартире, но мечтаете построить дом, то хотите вы, чтобы у вас был камин или нет? Как вы видите себе дом мечты? Меня зовут Александра Наумова, я фэн-шуй-эксперт. Я изучала фэн-шуй в Китае на реальных исторических примерах, и уже более 15 лет я практикую фэн-шуй, делаю фэн-шуй-проекты для ремонта квартир, для строительства частных домов и для бизнеса. Я преподаю 3 классических школы фэн-шуй, а также консультирую по китайской астрологии, по личным вопросам, по натальным картам, по выбору дат и преподаю 2 классических школы китайской астрологии Бадзи и Наинь. Все подробности вы можете посмотреть на моем сайте fenshuinaumova.ru. А сейчас устраивайтесь поудобнее, наливайте чай и поговорим с вами про такую важную и уютную тему, как сердце дома, камин, печь и огонь в нашей жизни. Что касается практического смысла, то в частном доме, я считаю, желательно иметь несколько источников тепла и вариантов отопления. Особенно если вы живете в очень холодном климате, когда зимой доходит до минус 30, минус 40 градусов, как у меня. У нас сейчас электрический котел и сделаны во всем доме теплые полы, они обогревают дом. Газ мы еще не подключили, и поэтому счета на отопление электричеством могут быть очень высокие в зимний период. Поэтому дополнительный обогрев дома с помощью печки помогает снизить вот эти вот финансовые расходы. И этой зимой, когда были вот эти вот длинные новогодние праздники, у нас сломался котел и перестал отапливаться теплый пол. И поскольку были праздничные дни, магазины не работали, и именно тот магазин, где мы покупали котел, не работал, и мы 3 дня жили без отопления в своем доме. И я думала, что будет очень холодно, и уже готовилась к тому, чтобы куда-то в город ехать к родственникам или что-то такое делать. Но на самом деле у нас все 3 дня была очень комфортная температура, и все было в порядке. Есть 3 фактора, которые помогли в очень холодные морозы чувствовать себя комфортно в доме без отопления, когда сломался котел. И первый фактор – это, конечно же, наличие печки, которая греет дом. Мы топили печь и таким образом поддерживали тепло. Второй важный фактор – это напольное покрытие. У нас керамогранит. Мы выбрали его, потому что он очень хорошо сохраняет тепло, и керамогранит, он медленно остывает. Когда котел перестал работать, то в течение почти всего дня пол еще был теплым, то есть он остывал очень медленно, и это был плюс. И третий момент, который тоже очень важный, когда вы проектируете дом по фэн-шуй, у нас большие окна фасада выходят на южную сторону, и в течение всего дня солнце прогревает весь дом. И вот эти 3 момента – солнце прогревает дом, пол, который сохраняет тепло, и печка в холодную зиму дали нам возможность жить без отопления со сломанным котлом. Поэтому я, конечно же, считаю, что камин, печь в доме, если у вас частный дом, просто необходимы. Что касается смысла с точки зрения фэн-шуй, то стихия огня, она у нас ассоциируется с
энергией жизни, да, то есть огонь – это жизнь. Это заложено очень-очень глубоко в подсознании. Это такой код, который к нам пришел из наших очень-очень древних предков, да, то есть вот у человека есть такой рептильный мозг, и вот там у нас инстинкты, которые такие очень-очень древние. И наши древние инстинкты всегда тянут нас куда-то к огню. Если мы видим камин, печь, костер, да, вот нас притягивает туда, и вот мы хотим там находиться. Почему это так? Потому что в древности наличие реального живого огня действительно обеспечивало жизнь, продолжение жизни. То есть если у тебя есть огонь, то ты не замерзнешь в морозы, ты не умрешь, у тебя есть чем приготовить пищу, да, на огне, и огнем также можно защищаться от нападения диких животных. Я в детстве читала такую книгу, может быть, вы тоже ее читали, напишите в комментариях «Борьба за огонь», про древние племена, где очень так ярко описывалось, как люди берегли, сохраняли живой огонь. Да, это было самое главное, вот сохранить вот этот вот огонь, потому что есть огонь, есть жизнь, нет огня, жизни нет. И вот это вот заложено, записано в наших инстинктах. Поэтому, когда мы живем в городе, мы практически не встречаемся с живым огнем. У нас нет там ни каминов, ни печей, ни костров. И за исключением, может быть, старых петербургских домов, которые с камином, да, но в основном у нас этой стихии нет, и мы чувствуем этот дефицит. Мы чувствуем, что нам чего-то вот не хватает, чего-то жизненно важного. И есть такое направление в психологии, психология среды, которая изучает, да, то есть уже проводятся исследования, как влияет городская среда, индустриальная среда на психологическое состояние человека. И почему, например, жители городов больше склонны к депрессиям, каким-то фобиям, тревожности, апатии, астении, хронической усталости и другим современным, да, заболеваниям. На самом деле это обусловлено тем, что, живя в городе, мы испытываем довольно существенные дефициты с точки зрения наличия природных вот этих вот стихий. В китайской традиции это 5 стихий, и стихия огня – одна из главных, которые нам необходимы для того, чтобы чувствовать себя комфортно. Кроме того, огонь ассоциируется с сердцем, с меридианом сердца и с сердечным центром. Да, вот это вот тепло, душевное тепло, теплые семейные отношения, любовь, да, это все ассоциируется со стихией огня. И поэтому в том числе камин и печь ассоциируются с сердцем дома. Сердце дома – это очень важное понятие, которое мы формируем с помощью фэн-шуй разными методами. Да, у дома должно быть сердце, и есть способы, как мы его создаем. И один из способов, когда у нас есть возможность установить камин или печь, да, и таким образом усилить и активировать сердце нашего дома. Живой огонь, камин всегда собирает ци. Да, то есть он как бы собирает ци, собирает внимание. Если в пространстве есть камин, есть огонь, то он притягивает к себе все внимание, это самый интересный объект. Это тоже связано с нашими инстинктами. С одной стороны, огонь – это жизнь, а с другой стороны, огонь – это опасная стихия, которую нужно контролировать и за которой нужно следить. Поэтому мы всегда инстинктивно будем смотреть на огонь. И огонь помогает собрать и аккумулировать ци. Это вот первый пункт, который важен в фэн-шуй. Собрать ци, чтобы у тебя была сила. Кроме того, огонь сам по себе является источником ци, источником силы. И когда мы смотрим на огонь, мы впитываем как бы вот эту вот ци огня, да, то есть мы становимся сильнее, мы наполняемся вот этой вот янской,
теплой энергией, которая как бы придает нам сил и повышает наш уровень энергетики. Поэтому нам очень нравится смотреть на огонь. Кроме того, огонь очищает пространство, да, то есть он очищает то пространство, в котором находится. И когда мы приходим уставшие, когда у нас есть какой-то негатив, налет какого-то негатива, какой-то вот тяжелой ци, мы садимся возле огня, смотрим на огонь, и вот это вот все начинает постепенно очищаться, и мы приходим в хорошее легкое состояние. И таким образом, когда мы имеем огонь, камин в доме, мы решаем сразу несколько задач. Собрать ци, повысить уровень энергетики и почистить пространство, и также создать, усилить вот это вот сердце дома. И огонь дает нам ощущение безопасности, ощущение уюта, комфорта, что у нас все в порядке, есть огонь, есть жизнь. И понятно, какую тревогу я чувствовала, когда у нас не стало отопления, потому что отопление, да, это функция огня, что я думала, что все, мы сейчас не сможем жить в своем доме, и нам нужно где-то переждать вот эти вот дни. Но печь дала нам и тепло, и уют, и ощущение безопасности. Какой камин выбрать? Изначально мы думали о классическом камине из кирпича, таком каминном портале, но в итоге, рассмотрев разные варианты, взвесив множество аргументов, мы выбрали вот такой вот чугунный камин. Почему? Потому что для классического камина нужен фундамент. Да, то есть сразу при строительстве дома нужно в том месте, где будет строиться камин, заложить под него фундамент. А для чугунного камина фундамент не нужен. Его можно установить в любое место дома и, что тоже важно, в любое время. То есть если бы мы не стали устанавливать печку сразу, то мы могли бы установить ее позже, в любой момент, когда у нас появилась такая потребность и возможность это сделать. Кроме того, чугунный камин занимает мало места, он достаточно компактный, особенно вот такая форма, как у нас, вытянутая форма камина, да, мне она нравится больше, чем горизонтальные камины, потому что с одной стороны он занимает меньше места по квадратным метрам, а с другой стороны он больше подходит для высоких потолков, да, то есть более высокие предметы, и огонь на уровне глаз мне приятнее, чем огонь, который находится там внизу где-то. Я считаю, что чугунный камин со стеклом безопаснее, чем когда открытый огонь, потому что в данном случае мы закрываем стекло, закрываем эту дверь, это все герметично, и камин полностью безопасный, ничего оттуда уже, никакие искры вылететь и что-то зажечь не могут. Стоимость этого камина дешевле, чем стоимость камина, который нужно строить. Из минусов. Чугунный камин достаточно быстро остывает. Да, то есть, когда угли прогорели и все остыло, то чугун тоже остывает. А камин, который из кирпича, он будет еще долго отдавать тепло и еще долго будет его сохранять. И еще один минус – печка горячая. Когда там горит огонь, то это горячая печь, и ее не нужно трогать, потому что будет ожог. Но вот такие плюсы и минусы у чугунного камина. Пишите в комментариях, какой у вас, какие у вас плюсы и минусы вы наблюдаете у себя. Когда камин выбран, важный вопрос, где его установить в доме, чтобы было благоприятно не только с точки зрения обогрева, но и с точки зрения фэн-шуй. И в своем проекте я сразу закладывала установку камина, то есть я сразу все это планировала и проектировала с учетом наличия печки. Первый момент очень важный. Если вы планируете обогревать этой печью дом, то лучше ее располагать где-то ближе к центральной части, чтобы тепло расходилось, да, равномерно во все стороны и прогревало весь дом.
Второй момент, с точки зрения фэн-шуй, важно, чтобы сердце дома, камин, находилось в том месте, где уже собирается ци, да, то есть нужно какой-то иметь минтан. В нашем проекте ци собирается в гостиной, это наш внутренний минтан, и вот в этой комнате мы устанавливаем печь. И гостиная находится по центру дома, соответственно, камин у нас будет обогревать все комнаты. В центральной комнате есть все 8 секторов, и для того, чтобы выбрать наиболее благоприятный сектор, там, где камин будет приносить наибольшую пользу, я анализирую уже карту летящих звезд. Дом 8-го периода, и с точки зрения летящих звезд, камин – это огонь, нам нужно выбрать тот сектор, где огонь наиболее полезен. И у меня в западном секторе находится звезда девятка горная. В 9-м периоде, который начнется в 2024 году и продлится следующие 20 лет, звезда 9 будет самой позитивной, самой лучшей звездой, которая приносит больше всего пользы, и она относится к стихии огня. Поэтому, устанавливая камин в этот сектор, я тем самым активирую звезду девятку, и она начинает быть рабочей звездой, она начинает работать на полную мощность, приносить пользу. Горная звезда поддерживает здоровье и семейные отношения. Также в этом секторе у нас есть водная звезда 3, тройка – это дерево, дерево усиливает огонь девятки, и это такой образ, который подходит под печь, когда дрова питают и усиливают огонь. То есть в моем доме наиболее подходящий сектор для установки камина – это западный сектор гостиной, где находится минтан и сердце дома. Выбирая камин, также важно правильно рассчитать мощность печки. Мощность печки зависит от объема вашего помещения. Не от квадратных метров, а именно от объема кубических метров того помещения, где печь будет находиться. Особенно это важно, когда у вас высокие потолки или второй свет, как в нашем случае, когда квадратных метров не очень много, но объем помещения очень большой. В таком помещении нужно выбирать более мощную печку и мощность, которая соответствует вашему объему. Стоимость печи зависит от ее дизайна, от ее мощности. И очень важный момент, что когда вот вы видите стоимость печки, да, туда еще нужно добавить стоимость трубы, воздуховода. Длина трубы зависит от высоты вашей крыши. Да, туда нужно добавить стоимость установки этой печки. Лучше, чтобы это делали профессиональные люди, которые соблюдают технику безопасности, все сделают правильно, чтобы не было возгорания в дальнейшем, каких-то проблем. И туда нужно добавить стоимость доставки. И когда вы считаете бюджет на печь, то у меня получилось так, что стоимость печи плюс вот эти все дополнительные расходы увеличивают бюджет и расходы на камин в 2 раза. И узнали мы об этом только когда пришли оформлять покупку, что нам нужно заплатить в 2 раза больше реально, чем то, что было указано на сайте продавца. Мы об этом не знали, а вы теперь об этом знаете. И, честно говоря, со стройкой по всем пунктам так. То есть ты планируешь один бюджет, умножай сразу на 2. Да, то есть, скорее всего, есть какие-то дополнительные расходы, которые не так очевидны, как кажутся на первый взгляд. Если вы хотите получить от камина еще больше пользы, то я рекомендую выбрать благоприятную дату для установки печки. И для себя я выбирала день иньского огня, знак дня Динчоу. Месяц у нас был январь, это Синчоу, и год Жэнь-инь. День огненного быка, месяц металлического быка и год водяного тигра. И день иньского огня, он очень подходит по смыслу, потому что иньский огонь имеет в том числе значение горящие угли. Да, вот это вот огонь, который согревает, дает вот это вот душевное тепло, это огонь сердца. Сам знак огненного быка по наинь – это знак богатства. Он называется «вода, накапливающая богатство».
Металлический бык Панаинь – это еще один знак богатства, и он называется почва, накапливающая богатство. А что касается водяного тигра, то в Наинь сочетание водяного тигра с вот этими двумя быками дают благородный расклад. И этот знак начинает проявлять свои позитивные качества, приносить счастье, здоровье, достаток и позитив в дом. Также в этой дате есть хорошая комбинация стволов, иньский огонь и янская вода с порождением дерева. Это усиливает доброту, творчество, позитив, оптимизм и новые возможности. И в этот день присутствуют все 5 стихий, они находятся в балансе. То есть по многим параметрам, важным для меня, да, эта дата оказалась наиболее благоприятной для установки нашего камина. Итак, если вы решили делать камин в доме по фэн-шуй, то нужно определиться с видом камина, правильно рассчитать мощность печки, выбрать благоприятное место в доме, чтобы поддерживать какие-то полезные позитивные ци, активировать позитивную энергию в доме, выбрать благоприятную дату установки камина и правильно рассчитать бюджет. Если вам нужен фэн-шуй проект для ремонта или строительства, вы можете подать заявку на моем сайте в разделе «Консультации». Если вы хотите изучать фэн-шуй, то всю информацию о моих курсах вы найдете в разделе «Обучение». Буду рада узнать ваш опыт, почитать комментарии. Увидимся с вами в следующих видео.